Всем привет. Best Play с вами. Давай, тут. И мы сейчас с... Робим обзор Мы сейчас заходим И в зону 51. Снимаем тут. Так, И... да, пошли в зону. Да. Это сразу это зона 51. Куча девайсов. Вот, например, я себе сегодня купил Кинзу. И... Не пояса опять дернуло. Саня Оле Оле отдал пояс. А, да. Пояс нормальный вообще. Ну Но давайте приступим к просмотру игровых девайсов. Да, а, и будем комментировать. Ну давай, знаешь. Это Фигня. Это... кинзуры, это красная кинзу, люди. И можно куплять без божих фоновых сразу. Покажи <с> людям, что приходится Ну, цей підняв стіло кажеш, що вбік. Так, він, до стой. Беремо інтерв'ю. Давай. <laughs> так, Коля, як там справи, розкажи. Чи граєш ти зараз в команді якійсь? Ну no, взагалі играю ще сейчас. Мигсами бегаю с Анчем Ульфом, например, с тобой, Саня. Ну, короче, с всякими людьми. Как ты попал на Westplay? Ну, ровно где-то год назад мы с Фрэшем были в команде, короче, и так я попал на Westplay. И там через год ровно я стал стримером в короче. О, Стримером, як почалось? что ти вибрав сами стрими, что тебе подобается стрим? Э, ну, вообще, мне нравится стрим, но как бы э, как сказать... Вот лично вот нравится в стриме там кого-то потроллить вот так на стриме. Ну, а так. Кори, вот. Лола. <laughs> да. Как ты относишься до Коры? Ну не знаю такой себе парень. Ну да. Думаю, это читер. Ну, так, в принципе, ты тоже считаю, но... Так, короче, как сказать... Если говорят, что читер, так оно и будет. Так, и не то, что не читер, просто прохилок, ладно. Видишь, я ведь так... Давай весь... покажем ребяткам, Всё, к супер корпуса. Почти супер корпуса покажем. О, вот это Заодно. Супер корпус. Ребята, покупайте -корпус, вот такой корпус. Да, есть. Да. Ну, он стоит? 4... не 3000 гривен. Вот так. И можно сдать какой, на алюминий Покажи, какой он здоровый. Да, ой, здоровый. дальше. Рули пока mm -hmm. вот это тоже корпус. А, а рейзерские мешки просто Вот, эксклюзивный вообще такой корпус. Все, на меня руки Мы сразу пошли к мышкам. Рейдер. Рейдерский мешки покажем. Во. Да. Все, давай. Это, короче, През... супер жесткие мышки Рейзера. Так, ну, ни, о о чём. Фильм, но... ни о чем. Ни о чем вот моя руке она вот для она вообще очень большая она мне как бы не по размерам руки ну как бы она мне не нравится вот так вот вот мне самое нравится вот эта мышка такая самая жесткая со всех что мне нравится Razer правда куча кнопок на ней ну вот такая тема вот Razer Мадрилов, в меня не я подъезжаю так ну все, пошли покажем им Сибирь, да, наушники. А, а Сибирь, наушники. Коля за рейк помирил, я их уже поскомирил. Вот, коврик Нави. Коврики Нави, ребята. Супер жесткие коврики. Это клавиатура, короче. На дотик, может, самая простота за 15 Вот, наушники Сибири. Представляю всем тут типа, по зрителям Вестплея, Сибири, v 2 Опа, расскажи, Такая как вот ты тема. Путеваешь? Такие очень удобные наушники, мне очень нравятся так. На ощущения классные. А ну, звук тоже? Звук тоже, кстати. Мы с Другом Болета запыхали, слухали музыку. Так, он Оленка. Так. Ну, пошли. Супер, пошли. В зону. Так, скажи, какие тебе еще планы на майбутню, короче. По контрастрайку відносина. Контрастрайку. ты купив уже ну, кінзу, буде всіх. Начинять да? Будем, да, играть, жестко играть, короче, выигрывать все. Пошли, теперь мы заходим в саму арену. Покажи ребятам машинки тут. машинки ездят туда Бывают, что не ездят. Сейчас мы заходим в Кибер Арена. Находят сразу Кубки, Нави, Counter-Strike, короче, Dota 2. Да, дота 2. Вот кубки Extreme Masters а 2011 год, это Counter-Strike 1.6, это Navi Кубок. 2010. -е. 2011. А. Это 2011. Год идем дальше. Бомбу с дефьюзами покажем. И сейчас я буду дефьюзить люди бомбу. <соценно> <соценно> Раз дефьюзил я люди. А... Покажи киберспорт арена. Картиночку. Тут сидят, короче, мы хотели сесть покурать, но тут такая часу. Это человечек. И давай пройдем дальше к сцене. Пошли. Две

Сегодня Да, сегодня день Нави, люди. 17 декабря поздравляю Нави. никого их не Сегодня Нави их нету, будет 21 декабря праздновать. Это тема такая хорошая. Сейчас будем смотреть тут Болтан какой то И прячутся в траверсе. Берешься приезжать, вообще воту динамиту к чему-либо. 44 КБ. Ну и мы видим, что это того ведра еще там. Короче, да, кажи, какие-то... А, давай. Кабан, турнір Скоро мой будь-як турнир Аматор. Аматорка. Наши клавиаты. Я не участвую. Думаю, сейчас, если есть реставриция, я разъестер. завтра игра. Как ты думаешь, кто фаворит? Завтра я вообще буду болеть за тебя, за Мауза, за всех наших ребят. За да, за наших ребят вообще <seemingly>? такое. <с seventeen> <durability> <пу drugs> <пу> <пу> <пу>